Принцип работы и устройство гидрокомпенсатора. Устройство очень примитивное. Сам гидрокомпенсатор является цилиндром. Поршень, где находится клапан в виде шарика, и пружина, которая этот шарик запружинивает. В канал, калиброванный через масляную дорожку, идущую от маслонасоса, нагнетается масляное давление. Оно скапливается в поршеньке, который давит вниз, а шариковый клапан, который запружинивается пружинкой, сдерживает это давление до того момента, пока распредвал не наедет на гидрокомпенсатор. В этом гидрокомпенсаторе четко видно, что гнездо под шарик, оно разбито, и он болтается. Если гидрокомпенсатор получил механические повреждения от недостаточного уровня масла или недостаточного давления, посадочное под шарик разбивается. И как бы чист не был сам стакан, поршень все равно не сможет задержать давление. Почему? Потому что посадочное становится разбито в 1,5 или в 2 раза больше, чем оно есть от диаметра шарика. Сейчас попробую поймать этот момент. Но шарик внутри гнезда болтается очень сильно. Давление он не держит, пружинка не запружинивает, поэтому он стучит. Такие гидрокомпенсаторы надо менять.